всем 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 привет я Рейвен и короче это видео о том как и что делает моя хозяйка короче я вместо нее рассказываю и, короче все все делаю вместо нее приношу еду она любит пожрать она все время жрет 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 и ждет слава богу она хотя бы за собой еду. короче любит сидеть в ноутбуке в той квартире она хотя бы хоть что-то делала конечно, тоже без денег ничего. Ходила на балкон. Ну, и вся фигня Оля ее все время, короче, доставала. И пришлось отмазываться, она ходила на кухню и все. Ну, в общем-то, да. Не все можно устоять перед печеньками. Она время, когда их видит, падает в обморок. Это ее слабость. Ну, в общем, Оля ее любит. А вот дело она жрет, толстеет. А еще она зануда. Ноутбуки вечно. Которая, как я уже говорила, жрет все. А ноутбуки и речи больше не будет.